После того, как я заменил свой салон, как бы у меня был стандартный салон, вот я заменил на кожаные сиденья, появился какой-то шум. Спустя там где-то 600-700 километров появился шум, небольшой стук. И этот стук со временем усилился. И вот я снял все обшивки, снял, как бы никак невозможно было понять, откуда этот стук и шум. Явно было что-то из салона. Разобрал вот весь багажник, все обшивки снял с багажника, вот все разобрал, снял ремни, все равно стучит, стучит и стучит. Решено было уже снять все сиденья, все каркасы, вот сзади здесь все разобрал. И все же нашел я, откуда этот стук. Оказалось, вот это вот крепление, в которое крепились старые сиденья, у меня старые сиденья раскладывались. Вот. Она здесь входит, осталась, и она и стучала. Поскольку здесь были обшивки, здесь была вот эта вот губка внутри, поначалу не стучала, а потом начала немножко стучать. Так что вот такая вот проблема у меня была. И решается проблема вот именно снятием этого крепления отсюда. И все шумы уходят. Так что обратите внимание, если у кого-то есть стук непонятный сзади, вот это именно он и есть.